Всем привет, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинск, это Республика Беларусь. Сегодня вторник, прекрасное утро, и утро у нас началось с докупки огнеупорного кирпича и также швеллера 12. Вот, мы будем сюда класть наш кирпич, чтобы отделить внутренний контур от наружного, так как труба будет стоять на камине. И также у нас утро начинается с маленькой зарядки. Эдик мешает раствор, получается, сыпет песок, ведро цемента, четверть ведра клея и так добавляет ферри. Вот. Здесь такая прекрасная собачка, она с нами здоровается, на вид она очень злобная, но она очень дружелюбная. Видите, виляет хвостиком. Что мы сделали в середине? Давайте, ребят, с вами посмотрим, что там и получается в середине. Вот. Мы вчера с Эдиком закончили класть уже, практически закончили уже класть вверх. Еще нам осталось вот здесь выложить кирпич на ребро. Нам и вчера и не хватило кирпича, я сегодня его докупил. Также стали уже класть наружный контур. Вот. Мы его уже кладем на цементно-клеевой и песчаный раствор, вот, чтобы уже было прочно. Вот. Это мы вчера выложили, где-то один замешали замес, и нам хватило. Сейчас я буду уже закладывать вот этот, ребята. Получается левый бок. Это правый, получается, это правый, это левый. Так, выложили уже практически всю топочку. Вот так у нас, ребят, получается. Эдик уже все промыл. Вот. Еще вот немножечко, вот капелька вот есть. Он еще домоет. Как говорится, что видите вы, то и видим мы. И если где-то не так, то мы стараемся это все, ребята, исправить. Ну что, оставайтесь с нами. Дальше будет интересно. А вот еще у нас, получается, труба попадает на балку. Ребята это дело обрежут и уже заведут вот параллельную балку, не параллельную, а вот сюда балку положат и возьмут ее на уголки, а эту обрежут. А мы дальше продолжаем нашу работу. Сегодня четверг. Я уже своих школьников отвез в школу, приехал на объект. Что мы сделали со вторника? Получается, мы уже выложили левую часть нашего камина, перекрыли дверку, сделали вот такой карниз. Здесь у нас получилось выше, так как дверка и большая, и мы увеличили сам дымосборник. Здесь еще хозяин сделает такой красивый карниз, и вот эта вся полка будет смотреться очень массивно и красиво. Здесь будет такой поясок, а здесь вот такой типа карниз. Вот. Сейчас мы уже перекрыли наш камин, поставили трубу. Здесь мы сделали, получается, футировку. Сейчас вам и покажу. И поставили шибер. Вот. Также уже будем ставить гильзы. Их нам уже привезли. Это опять 250 гильзы. Как обычно, шовчики проварены с двух сторон. Не в замок взяты, а именно проварены, чтобы была цельная конструкция. Ну что, ребят, поднимаемся вверх, смотрим, что мы там творим дальше. Вот. Здесь мы уже идем ступеньками на сужение, так как у нас труба получается в 6 кирпичей, а нам надо ее вывести. Труба получается, извиняюсь, в 8 кирпичей, а надо вывести ее в 6 кирпичей. Вот. Здесь мы сделали, как видно, футировку. Вот. Я немножко промыл, и чтобы сгладить швы и убрать лишний шасорчик. Вот наш, видно, шибер. Канал весь футирован. Вот здесь получается
на UGPro идет кирпич. Потом я сделал переход, вставил стартовую для гильзы. Здесь у нас будет идти по конденсатору. Также утеплил. Здесь я одну пятку стартовой зажал, а вот 3 вот эти части оставил целых. Если будет топливник подниматься, здесь немножко подниматься будет гильза тоже. Так как мы перекрыли сам ее камин на такие вот, сейчас покажу, швеллера 12. Я уже и не стал использовать уголки, а получается вот положил вот так вот швеллер, вот, и перекинул 2 швеллера от него к стенке, так как и труба вся будет стоять на камине. Я вставлю фотку и покажу, как мы это, ребят, сделали. Ну что, продолжаем дальше, оставайтесь с нами. Привет, ребята! Ну что, поехали бомбить трубу. Растворчик сделал Эдик. Эдик, поздоровайся с ними. Здравствуйте. Все, ребят, продолжаем. Нам уже осталось только сделать одну трубу и все. И выходим. Сейчас мы ее сузим и выйдем уже на финишную прямую. Вот. Мы ее сужаем, как бы пирамид, по 2 сантиметра сужаем. Молоточек мой. Вози. Ну, вози. Кладка у нас идет, ребят, черновая. Ничего страшного, главное, чтобы были швы газоплотные. У нас газоплотность, думаю, 100%, так как у нас труба эта ровно, стоит гильза из нержавейки. Я думаю, будет хорошо. Так, здесь мы не заложили кирпичиками, я уже положил. Да. Немножко растворчик падает, ну ничего страшного. Будем работать.
Здесь у нас, ребята, рабочее место Эдика. Очень удобно. Вот наш, получается, камин. Вот, и Эдику здесь вот остается только пройти, вот, и зайти сюда и спокойненько отрезать наш кирпичик. Сейчас он уже будет мыть уже наш станок. Вот сколько у нас осталось отходов после резки кирпича на камин. Вот. Много огнеупорных и кусочков, так как резали зуб, а как вы знаете, после зуба очень много всяких маленьких кусочков. Вот нам уже осталось выйти уже наверх, мы уже, получается, дошли. Сейчас я уже буду класть там 2,5 метра от ригеля до нижней балки чистовой кирпич. Чуть попозже я и покажу. Словили вас, да? Все, поймали вас в кадр. Все, теперь нет дверь. Залезь, выгружайся. Папа скажет, а где мои малыши? А вы так раз, так опа. Ребята, мы уже выложили трубу. Здесь, как я и ранее говорил, мы сделали в черном варианте. Дальше уже, где будет мансардный этаж, выложили в чистовом. И уже дальше опять черновой. Вышли на крышу. Будем класть трубу с кирпича Робин. Вот он такого цвета. Забыл, как он и называется, но что-то связано с Диснейлендом. Вот такой он красивый кирпичик. Вот он. Смотрите его цвет, текстуру. Вот он. Очень плотный, хороший. Специально для него будем использовать смесь немецкая Крейсел. Вот. Она уже, вот мы еще с Эдиком замешали. Вот. Она сразу идет с сажей. Вот. Такая смеська. Я думаю, что сейчас попробуем с ней работать. Я еще с такой смесью не работал. Вот, сейчас я покажу, как мы сделали. Сами себе, как обычно, такие вот подмостья. Поставили стойки, поперечины и уже заселили щитами, досками. Вот. Сейчас будем это дело класть. Сейчас мы чай попьем и продолжим. Нам еще где-то часика 2-3 поработать. Ребята, всем снова привет. Сегодня суббота. Утро выдалось немножко дождливое, но к нашему приезду дождик перестал. Вот и мы второй день, получается, мы где-то вчера в часика 4 начали вложить трубу. Вот, и сегодня с утра мы продолжаем. Вложить на такой же раствор очень хорошо. Вот, и смотрите, какой он. Очень эластичный, крупнозернистый, и песок сеять ничего не надо. Добавлена сажа, цемент. Вот, и мы так аккуратненько его ложим по снегу, раскладываем. Сейчас еще здесь мы подправим немножко, убираем с прутиков лишний раствор, чтобы не попадали песчинки, потому что кирпичик идет практически ровный, идеальный, только немножко страдает по геометрии, а так в плоскости и по низу строго по размеру. Берем кирпич, проверяем его на наличие сколов и всего остального. Если они есть, мы его просто стараемся где-то спрятать в бок, в стенку. Вот. А на лицевую часть будем класть красивый кирпич. Вот такой, к примеру. Аккуратненько берем его сюда, ложим. Можно и подбивать на кусочках или рукой. Давайте с вами попробуем. Уровень ложим и покажи. Видите, вот, ребята, уровень. Снизу идеально выставленные пруты, уровень. Сейчас вот здесь мы перекинем, видите, здесь, ребят. То же самое, только чуть-чуть там подбить, и все получается очень идеально. Выставляем вертикаль. Сейчас я вам и потом с той стороны. Вот так, все.
выставили, перекинули плоскость, все у нас, ребят, получается. Немножко здесь нижний кирпичик. Так, берем прутик. Этот прутик у нас на сантиметр, так как кирпич идет меньшего размера, чем Горынский. Горынский идет 25 на 3 миллиметра, а этот идет 24,5. И получается мы, когда вставляем гильзу, от гильзы до края кирпичей получается где-то по 5 миллиметров. То, что им нужно соблюдать строго уровень. Вот, ставим прутик наш, аккуратненько намазали. Вот. Ставим с этой аккуратненькой стороны, чтобы можно было 2 кирпичика положить. Вот. Я до конца не намазываю, и чтобы можно было и кирпичом поиграть, а потом уже сверху за бутову. Так, ну что, едем дальше. Аккуратненько ложим кирпичик. Чуть подбили. Можно ручкой, как кто? Картист или? Раз. Так, один положим мокренький кирпичик. Вот мы вчера допустили маленькую ошибку, не накрыли трубу, вот, и нас немножко кирпичик с трубой подмок. Вот здесь то же самое. Аккуратненько. Все, ребят. Все выставили. Опять берем прутик. Лишние шестворы очищаем, чтобы он и не налипал. Вот сейчас. И дальше. Раз. Убрали. Все. Все просто, ребят. Еще раз повторюсь, очень приятно работать с таким кирпичом. Приятно. С таким же шествором это десятки раз экономится наше время. Вот. Смотрим, выставляем и вот так вот ручка чик-чик. Легонечко, сильно не надо. Вот, красавица, ставим на лицевую часть. Вот это можно немножко и на заднюю часть, чтобы его так не особо было видно. Все, ребят. Вот так мы работаем. Сейчас этих, ой, зацепился, станет с той стороны и снимет всю плоскость нашей трубы. Дальше ставим. Стоп. Ручка. Что сегодня много разъездилось машин, да? Вчера не сколько было, не сегодня суббота. Суббота. Может прибиться будет, уже показал, вкладыш. Пойди так сюда. Сюда, покажи. Опять зацепился. Смотрите, ребята, как я вам и говорил, что получается до края трубы и гильзы получается где-то по 5 миллиметров. Так как и кирпич идет меньшего и размера, и нам приходится очень аккуратно класть кладку по вертикали. Ну, в принципе, если мы уложим все правильно, то у нас никаких с этим проблем не будет. Нам еще осталось вот где-то вот столько. И поднять это еще до так и навскидку 7-8. И все. Будем уже делать пробную топку нашего камина. Тяга уже есть, потому что Эдик там уже чистил, и такая пыль сюда вылетает прямо мне в нос. Вставляем почти, наверное, предпоследнюю гильзу. Нам, наверное, еще останется такой маленький кусочек, но сейчас пока целую вставляем. Давайте вместе с вами посмотрим, как она влазит. Влазит. Или влазит. Аккуратно. Я так раз и ушла. Да, придется еще сантиметров 20 дорезать. Показывайте, что происходит.
показывай. Сюда иди. Зрители ж не видят, что я тут делаю. А смотрите, ребят, видите, вот я в стык вставляю. Давай ближе, ближе. Вот. Так, попал в стык. И сейчас аккуратненько опускаю. Так. Прокручиваем, там попал песочек просто. Так. О! Просто песок. Ой, я попал. Там он приклеился. Вот. Ну так на все стало. Вот так. О, как опустилось нормально. Ух ты, какая длиннющая трубенция. Ребята, мы уже закончили трубу. Такая у нас она получилась высокая. Выше конька, где-то на сантиметров 70 мы сделали. 20 мы дали с запасом, так как вот крыша, видите, пологая. Вот, и чтобы не было напора ветра, получается, мы кидали линию, и получается выходит вровень вот с этим кирпичом. Труба у нас получилась очень красивая, с такого кирпича Жабена. Он и называется, сейчас скажу, Сидней, вот точно, Сидней. Вставили гильзу, подняли вот это на 1,5 сантиметра, вставили сюда утеплитель, чтобы не проваливался раствор, и смазали все раствором. Сюда еще ставим красивый колпак кованый, чуть попозже мы вам его покажем, что у нас там получилось в середине, ребят. Давайте вместе посмотрим. Вот, видите, чистая труба, аккуратно, без всяких выемок, выступов, хорошая гильза. Ну все, ребят, нам еще осталось не протопить наш камин, как он будет тянуть, сейчас проверим. Все. Ребята, вот и настал долгожданный момент, будем уже запаливать наш камин. Посмотрим, куда будет тянуть, или в трубу, или сюда, ребята. Смотрим, поехали. Давайте. Пробуем. Труба снимать или нет? Или просто вы будете отвечать? Только именно вопрос отвечать. Чуть-чуть. Так, куда дым пошел, ребята? Быстренько смотрим. Так, Эдик уже разжег. Так, надо, наверное, прикрывать дверки. Вот тут сквозняк в доме, ребят. Ну, пока тянет в трубу. Немножко колышется, потому что в доме сквознячок маленький. Так, ребят, работает все. Пока работает. Смотрим дальше. Сейчас у наших клиентов спросим, они решили остаться за кадром, но ответят нам на пару вопросов. Олеся, как и ваши ощущения от увиденного и сделанного? Ну так, скажите вкратце. Спасибо огромное Не волнуйтесь, все нормально, за спокойненько. осуществление моей мечты долгожданной. Да. Все очень нравится. Вот. Работники вообще очень-очень ответственные. Хорошо, спасибо. Мы долго их искали, выбирали и не пожалели о том, что их выбрали, остановились на них, потому что, глядя на них, как они работали, они очень щепетильные, старательные, доброжелательные. Хорошо, спасибо Вот. Спасибо большое. большое. Вам тоже и спасибо за заказ. Нам здесь тоже было и очень интересно и приятно работать. Особенно был вкусный чай. Мы с Эдиком часто его пили. Вот. Все, спасибо вам. Как видите, и ребята, камин спокойно горит. Очень-очень огромная такая топка. Видите, ребята. Сейчас мы и покажем вам его масштабы. Вот видите. Получается у нас сколько идет? Раз, два, три, четыре, пять, 6 кирпичей. Это 1,5 метр где-то, сейчас скажу, 1,70 м, 1,80 м. А по низу получается около 2 метров. Как ранее я вам говорил, дверца у нас идет 70 на 50, примерно так. Вот видите, первый жожик, открытая дверка, все в режиме онлайн. Мы снимали, не приживались.
Все горит очень отлично. Камин горит спокойно, умеренно, не торопясь. Клиенты за моей и спиной улыбаются, довольные Да. результатом. Особенно вот эти меньше. Наверное, так делать. Малышей снять Ай, ладно. не надо. Ну чего, можете стать и справа, слева и поставить лайки. Вы же тут такие помощники были. Ой, поставь. Сколько лайков, Дима, ставишь? Дима. Только минус. Не бойся, все так боятся. Ёшик. Вот видите, ребят, смотрите, дыма здесь нету. Вот видите как, дымка нету. Все работает. Здесь мы сделали, как я вам говорил ранее, подвод воздуха с улицы справа и слева. Здесь у нас стоит дроссельная заслонка. Сейчас она в положении открыта. В этом положении она закрыта, в этом открыта. Вот. Сейчас Эдики закроет стеклянную дверку, а я закрою дроссель. И вместе с вами увидим, как будет и работать сам наш камин. Так, видите? И поддувало снизу, и прикрыли. Все, Эдик прикрыл. Сейчас открываем дроссель. Видите, какие ребята сразу пламя стало колыхаться. Справа и слева пошел свежий воздух с улицы. Топка полностью герметична и подается только воздух с улицы, и все. Видите, как он красиво горит. Его можно чуть приглушить и будет гореть как электрокамин. Сейчас, Эдик, запали чуть кусочки кордона и потуши ее, и чтобы выйдем сейчас и с тобой на улицу и посмотрим, как тянет дым в топку с улицы. Да. Ну, там и просили в комментариях. Видите, как тянет, ребята. Надо дрова привязывать, как говорят, проволокой, чтобы и не утянуло. Но для этого у нас стоит здесь шибер, который можно регулировать в разных положениях. Это у нас и полностью открыто, это и частично, это прикрыто, это закрыто. Вот. Сейчас он открыт полностью. Сейчас мы идем с Эдиком на улицу. Сожгли бумажку. Сейчас тушим ее. Тушим. И вот как втягивает сейчас. Видите, как, ребята, тянет? А просто открыта сейчас дверка, да? Открыта дверка. Ты дверку не закрыл. В принципе, да, ребята тянет, вы это уже и видели сами. Для вас маленькая новость. Мы, получается, и положили 233 огнеупорных кирпича, 144 кирпича Робен. Потом положили 1400 кирпича Горынь. В итоге это получилось 1777. Мы камин сделали за 10 дней, и в день мы в среднем вложили по 177 кирпичей. Давайте вместе с вами сейчас пройдем и покажу вам трубу, как там тянет дым. Ну, какая у него тяга. Ну, в принципе, дым практически и не видно. Не, вот видно. Вот еще будет кованый красивый колпачок. Кирпич смотрится шикарно. Как ранее я говорил, кирпич называется Сидней Робен. Ребята, на это будем заканчивать свое краткое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить вот такие красивые лайки. Все, всем пока и до новых встреч. До свидания. Пусть погорит. Ставьте лайки. Все, и пусть он так уже сохнет. Не горит.
И потом под музыку сделаем. Класс. Вот. Как красиво, да, Андрей? Класс, да. Горит. Не, вот в камере еще как. Еще так можно на медленной съемке. Ну как путь будет. Кислорода много здесь хватает сейчас.